Естественно, на кроссовых мотоциклах клапана не притираются. Через спуск вот слышно, когда я заслонку открываю. И сейчас мы будем разбирать и смотреть. Здорово, ребят, с вами Турбо Тёма. У нас тут интересная ситуация. ТМ-250, не помню какого он года, 18-го или что-то вроде того. В общем, он не заводится, и вот такой вот симптом. В общем, вот так вот он быстро крутит стартером, и когда вот такое происходит, это значит, говорит о том, что компрессии нет. Так, ну вот мы опрессовали цилиндр, и вот в нашем волшебном приборе, пневмотестере, вот видно, что как бы компрессии там очень мало. Ну, не то чтобы очень мало, но ее там намного меньше, чем обычно, и сифонит. Через спуск, вот слышно, когда я заслонку открываю. И сейчас мы будем разбирать и смотреть. Ну вот, собственно, как мы и предполагали, впускные клапана не держат. Я их пролил. Сейчас я вам покажу, что через них протекает, там, будь то бензин, либо брейк-клинер. Сейчас я вам покажу, как проверить прилегаемость клапанов к седлам. Так, ну вот, собственно, наша головка, ее клапана. Вот, и если у нас есть подозрение на утечку, на то, что клапана не держат, мы это делаем следующим образом. Мы рисуем риски, такие вот, на седле, по всей окружности. Давайте для примера на впуске и на выпуске нарисуем вот такие вот рисочки. Вот. Нарисовали риски. Теперь берем клапан, в данном случае впускной, вставляем его в нашу головку и начинаем его прокручивать просто по кругу. Пальцем вот так вот прокручиваем, имитируем как бы его работу. По кругу прокрутили и вытаскиваем. Мы смотрим. Ага. Тут видно, да, надеюсь, видно, что все риски в области фаски, они остались на том же самом месте, где мы их и нарисовали. Та же самая картина и здесь, я уже смотрел. Собственно, видно вот эти риски, которые мы нарисовали, они остались на месте. А теперь мы попробуем приложить к выпуску. Тоже мы нарисовали риски, и теперь вставляем выпускной клапан в его седло. Тоже прокручиваем. И смотрим. И видим, что у нас на выпуске, в отличие от впуска, все наши рисочки благополучно стерлись. А это значит, что эти седла в порядке. Вот. Ну, естественно, при соблюдении вот этих всех трех углов они в порядке. Вот эти вот седла выпускные. Вуаля. Ну что, впускные седла были поправлены. Можно собирать головку и собирать мотоцикл и пробовать его заводить. Ну что, вот она наша головка. Перерезаны седла впускные. Сейчас мы попробуем на обоих седлах. Вот это седло правое. Хорошо его сделали. Его хорошо сделали, то есть здесь прям по всей окружности есть прилегание, то есть риски стерлись, как видно. Покрутить. Что у нас получается? С левым тоже все в порядке. Вот, оба седла сделаны хорошо. Естественно, на кроссовых мотоциклах клапана не притираются на современных, потому что они сделаны из титана, и у них есть особое напыление, которое в случае притирки вы моментально
сотрете, поэтому они не притираются. Сразу финишная обработка идет на заводе, и никакой притирки они не требуют. Также состояние направляющих клапанов можно проверить следующим образом. У нас есть индикатор часового типа. Мы выдвигаем клапан примерно на высоту 10 мм, то есть на 1 см. И, удерживая головку, начинаем пошатывать клапан из стороны в сторону. И смотрим, насколько у нас отклоняется стрелка, диапазон. У нас отклоняется стрелка где-то порядка на 20 соток, это где-то 2 десятки. Допустимое значение часто указывает в мануале. Собираем головку. Ну а пока я собираю головку, хочу поблагодарить нашего спонсора Supnatrek. Двигатель начинает вырабатывать бензин, улучшается сон и аппетит. Supnatrek, смазка не для всех. Также только что я залил бензина на впуск. Вот сюда вот впускной коллектор. Видно там наш бензинчик. И смотрим. Как видно, впускные клапана больше не текут, как они текли до этого. Ну что, мотоцикл собран, пробуем его завести. Ну, как видите, все работает. Если был полезен и интересен этот видос, не забывайте его оценить. Также не забывайте подписаться на канал. С вами был Турбо Тёма. Пока.